коллеги, мы рады вас приветствовать. Для нас очень важное значение имеет взаимодействие и взаимоотношения с Российской Федерацией, развитие взаимоотношений с регионами Российской Федерации также занимает ключевое место в рамках нашего взаимодействия. Отрадно сегодня в присутствии наших коллег заявить о том, что развитие взаимоотношений с Санкт-Петербургом ведется очень активно. Конечно же, если говорить о торгово-экономических связях, взаимоотношениях между Республикой Абхазия и Санкт-Петербургом, мы можем отметить устойчивую положительную динамику в рамках этих взаимоотношений. Еще в прошлом году, в 2025 году, мы согласовали проект соглашения между правительством Санкт-Петербурга и правительством Республики Абхазия. Хотел бы проинформировать вас, наших коллег, что с абхазской стороны уже в январе месяце текущего года были завершены все согласовательные процессы. Это означает, что мы готовы к подписанию соглашения, которое придаст особый импульс в рамках нашего взаимодействия. Не могу не отметить транспортную, логистическую взаимосвязь между Санкт-Петербургом и Республикой Абхазия. Буквально в прошлом году был запущен прямой маршрут между аэропортом Пулково Санкт-Петербурга и аэропортом города Сухум. В рамках этих взаимоотношений более 9 тысяч пассажиров перевезено авиасообщением. Это, конечно же, показатель того, что эти связи носят устойчивый характер, и мы намерены далее развивать эти взаимоотношения. Не могу не отметить сотрудничество в рамках взаимодействия между северной столицей Российской Федерации и столицей Абхазии, городом Сухум. Пользуясь случаем, хотел бы, чтобы вы передали мои слова благодарности губернатору Санкт-Петербурга Александру Дмитриевичу Беглову за ту поддержку, которую он оказывает Абхазии. Мы чувствуем его теплое отношение, мы чувствуем поддержку жителей Санкт-Петербурга, всей вашей большой команды, и благодарим за эту неоценимую поддержку в рамках взаимодействия между городами. Конечно же, не могу не отметить и поддержку, оказанную городу Сухум. Это и новые комфортабельные троллейбусы, которые граждане нашей столицы и гости нашей столицы могли бы уже оценить. Я знаю, что они уже на маршруте у нас в городе Сухум. И уверен, что у нас есть возможность обсудить новые планы, новые перспективы взаимодействия в рамках вашего визита. Еще раз приветствую вас, рад вас видеть. Вы всегда желанные гости на этой благодатной земле. Спасибо большое, уважаемый Бадру Зарабович, дорогой друг. Я рад нашей встрече, благодарю за теплый прием, который оказан традиционно петербургской делегацией на Абхазской земле. Один из приоритетов, который подчеркивает всегда президент, это дружеские российско-абхазские отношения. Поэтому передаю слова приветствия от моего руководителя, от губернатора Санкт-Петербурга. Он действительно высоко ценит дружеские отношения лично с вами и то отношение к Петербургу, которое есть у абхазского руководства и у населения Абхазии, а конкретно наш город, родной город Сухум, с которым мы с удовольствием всегда вместе работаем. Мы в авангарде процессов взаимодействия между Россией и Абхазией стараемся делать все необходимое для того, чтобы и в Абхазии, и в России был одинаковый комфортный уровень жизни. У нас 25-й год он был таким прорывным в нашем взаимодействии. В нынешнем году мы планируем усиливать это взаимодействие, развивать его. И соглашение, которое вы отметили, мы тоже со своей стороны все согласовательные процедуры провели. И поэтому есть предложение на предстоящем Петербургском экономическом форуме в начале июня в торжественной обстановке это соглашение подписать, если вы не будете против. Также мы рассматриваем возможность, как вы сказали, в прошлом году мы попробовали, запустили рейс, выплатили субсидию авиакомпании iFly.
уже почувствовали удовольствие от прямых рейсов. Сейчас мы ведем переговоры с несколькими компаниями о том, чтобы в этом году с мая месяца запустить прямые рейсы там, минимум 2 раза в неделю, то, что мы сейчас обсуждаем с коллегами, чтобы от Петербурга до Сухума был прямой рейс. Мы также подключили и туроператоров наших. Также у нас идет взаимодействие по линии школьных обменов. В прошлом году знаю, что ребята из Абхазии посетили летом праздник Алые паруса, и я еще раз хочу передать от нашего губернатора приглашение выпускникам Абхазии, те, кто получали золотые медали, приехать на праздник Алые паруса в Петербурге. Мы обеспечим интересную программу, как и в прошлом году, дадим возможность принять участие в этом незабываемом событии, которое уже прославляет Петербург на весь мир. И, конечно, я не могу не сообщить, что мы готовы на основании договоренности с Ханной Владимировной принять и выпускников, точнее участников программы «Зорница 2.0». И в этом году, соответственно, мы эту работу с коллегами обязательно проведем. И я уверен, что это тоже для них будет хорошее, незабываемое событие. Ну и, конечно, я не могу еще раз не передать слова благодарности от губернатора за то, что вы передали перед Новым годом и после Нового года мандарины, апельсины для наших воспитанников, наших как бы, учреждений детских. Для них это было, конечно, такое очень незабываемая минутка солнца, скажем так, в их жизни. Поэтому огромное спасибо, Бадру Зурабович, еще раз за теплый прием. Мы всегда готовы к сотрудничеству, к его развитию. Уверен, что петербургско-абхазские отношения будут укрепляться и дальше благодаря вашей личной дружбе. Он попросил передать вам еще раз самые теплые слова. Консультации с вашими коллегами мы провести успели. У нас есть определенный диалог и предварительное понимание по техникуму. Вопрос в том, что есть определенная вариативность по возможным работам, которые могут быть выполнены в части именно, так скажем, капитального, глубокого капитального ремонта с реконструкцией данного объекта. И исходя из этого обсуждается сегодня 3 варианта по техническому заданию, в первую очередь от пользователя. Есть предварительная проработка, именно касается непосредственно пристройки, то есть основное здание, понятно, полностью подлежит глубокой реконструкции и капитальному ремонту, но исходя из задания по мощности, которое впоследствии будет обрабатывать, собственно, этот колледж, как понял, что целеполагание было на 300 учеников, чтобы получилось, потому что если только базироваться на основном корпусе, больше 150, очень сложно, да, по действующим нормативам попытаться технологию разложить. Но если использовать уже территорию пристройки, которая, понятное дело, сегодня не эксплуатируется никак и подлежит полному демонтажу, есть вот, да, и второй вариант, частично, третий вариант, в полном объеме вровень с первым корпусом выстроить технологию, которая позволит мощность объекта действительно довести до планируемых по техническому заданию 300 человек.